Hoy vamos a hablar de Olga Khokhlova, А, que era Мы esposa de сегодня Picasso, поговорим об Ольге su Хохловой, primera esposa durante жизни un largo Пикассо, tiempo. первой долгой, не могу сказать единственной, потому что была вторая, как вы Es un знаете, personaje que женой. hasta hace А poco персонаж, tiempo который, fue в общем, injustamente, до недавнего времени был как-то абсолютно ¿cómo le podría незаслуженно encontrar una palabra para ам, decir? ам, No podemos decir que fue заслуженно, dejada как бы de подобрать lado слово, чтобы никого не обидеть, porque обойдется no стороной, había можно сказать, ninguna mujer поскольку не было que ни le одной sirviera de женщины, modelo которую бы y Пикассо que tuviera нарисовал tantos retratos столько, сколько como Ольга, да, Olga. поэтому, учитывая No то, что она podemos осталась olvidar de ella, там, не знаю, в pero веках la десятилетиями, не знаю, fama сколько будет que la длиться ее жизнь, perseguía да, но за durante su определенными vida y взглядом, después de как бы su muerte слава, которая шла за era una ней fama con un при signo ее negativo. жизни и после ее кончины, это слава с отрицательным знаком. И это Hasta было, в hace общем, muy до poco tiempo era недавнего así, относительно hasta el времени, momento de пока encontrar un не был cofre con найден cartas, сундук una inmensa cantidad de и cartas, колоссальное количество писем en un cofre que в сундуке ponía с OP. пометкой ОП, которые были обнаружены только Este после cofre fue кончины encontrado por su nieto y ее супруга. basándose en estas И, собственно cartas говоря, на основании se этих organizó una писем была сделана очень exposición, una прекрасная работа, hermosa которую я была в exposición нескольких que había местах. Вот это каталог. Я не знаю, можно ли его видеть, как visitado интересно, понятно. Это diferentes вот países. Ольга Пикассо Se podría ver много en Madrid, много en изданий в Casio Мадриде Forum, en сделала Moscú, en по París. она была в Москве в Пушкинском музее, она Y была в Париже, да, чуть-чуть estas трансформировала, поэтому cartas большому счету eran это было las одно. cartas de И Olga вот на Khokhlova основании это были para письма Picasso y ее sus к familiares, Пикассо, ее к las родственникам, cartas y las родственникам respuestas que había recibido писателя. Olga. Y Переписка, собственно говоря, cantidad de базируясь на cartas которой era inmensa можно y basándose en la увидеть información que образ этой podemos женщины, увидеть obtener de вот estas cartas, раскрывается podemos crear совсем una imagen muy, по-иному. una И imagen nueva, что мы muy знаем о ней? distinta Информация, да, которую, можно a, сказать, a todo lo каждый que habíamos скептик conocido de знает, ella. да, Ella había nacido en un Пикассо, territorio бывшая que antes Украина, pertenecía a República de в Ucrania, семье полковника, такое семье en дворянской, в una принципе, familia все benestante, una familia de достаточно un oficial del благополучно, там ejército. никаких особых Era сложностей, una но тем не менее все familia que no обеспечили eran хорошо. ricos, Жили за pero se границей, podían во permitir Францию. ciertos Во lujos, Франции podían первый раз viajar al Ольга extranjero y попадает на donde балет, en París, cuando Olga разыгрывает visitó una великолепного этого representación искусства и en un teatro de влюбляется ballet y в se Лириду. enamoró Сразу же очень de интересный момент este могу вам arte y quiso ser вспомнить, bailarina. Arte потому de что ballet es все-таки hermoso y a искусство las балета, ну, bailarinas конечно, no прекрасно, les llaman, замечательно, их уже там не ah, называют танцорки, как no раньше, tienen un но вы же nombre así согласитесь, como да, для девушки negativo, из pero a pesar de esto, ser хороших bailarina de семей ballet это, clásico, ну, не a lo так, mejor no era чтобы, lo que deseaban los не так, padres de Olga чтобы para вот, ella. ¿Y por qué? то, наверное, о Porque чем бы todos мечтали ее родители, conocemos la historia да? de Почему? Потому что мы все знаем историю Rusia. в той или иной степени, да, если мы Evidentemente, говорим о nuestros oyentes españoles conocen menos historia de Rusia, pero слушатели, también опять же, conocen старше, чем algo. здесь присутствующие. Y saben ам, seguramente que la э, población rusa tenía un Руки amor especial на para el балет ballet, ходили, балет очень ah, любили, но y para nadie era un ни для кого не secreto было секретом, что, конечно, que la это familia светский imperial мир ходили visitaba на балет las не только потому, representaciones что это de ballet, было no красиво и в solamente para моде, а потому что, contemplar конечно, их были este все hermoso собирали
arte, происходит. sino Это как условно говоря, можно también para чуть-чуть сравнить ver las hermosas фильмы mujeres. моделей в Em, 20 веке, да? las funciones de ballet era una especie de un Что выглядит desfile это вполне понятная en ассоциация. una pasarela, Что que насчет eran пола, como потому un что все desfile de происходило по modelos, взаимному соглашению. y Нет, да, en как бы estas не было ничего в funciones этом ah, особо страшного и hombres недоразумного, но тем con не менее dinero escogían a sus amantes. для Evidentemente, estas характера пола с relaciones точки eran зрения психоанализа, am, потому что, конечно, de mutuo acuerdo его y hay que фигуру ver нужно esta рассматривать с точки зрения relación психоанализа, а не entre просто las в bailarinas историческом y контексте, потому что это, конечно, los идеальный, hombres на мой взгляд, poderosos, персонаж для igual этого, да. que Э, el carácter de Средство, Olga, проявляемое, hay эта вот que verlo целенаправленность, dentro упорство, del marco мне de кажется, esta época. упрямство, да, потому что Y вот такая вот цель. también Я tenemos хочу, que я добиваюсь, tener en что cuenta que para очень prosperar, хорошую para llegar a ser службу alguien, поначалу, потому что am, она para добивается convertirse того, en prima хочет, да, ballerina, вести балет. hay que Часто мне tener un хватает carácter звезд especial, неба, но muy тем не determinado, менее Нижинский и muy Дягилев приглашают constante, ее una в gran труппу capacidad de trabajo y русских llegar балетных. a ser Э, una это круто. bailarina В один de своей importancia en una кульминации, да, и когда вот эти compañía вот de ballet действующие ее современники и de esta постсовременники, época, она была очень зрелищной tenía балериной, que она haber tenido попала к unas Дягилеву. cualidades Почему она попала к especiales, Дягилеву? Давайте determinadas. смотреть Y a противоположно. pesar И de Дягилев и que Нижинский, они los гомосексуалисты, да, значит, contrarios они, это de сразу же Olga отметаем siempre hablan de ella заинтересованность como личную, no сексуальную, да, а muy, именно de una что forma no Дягилев muy очень agradable. серьезно Dicen относился, que era una ballerina сейчас как раз mediocre, уже que ha llegado a Дягилев ser очень серьезно miembro de la относился compañía de los ballets своему rusos de преемнику, Diaghilev русским физухам, ah, который потом por casualidad. на Западе Pero por favor, стали известны как русские formar балеты, начинали parte de именно la compañía del Teatro Imperial y живопись, да, después потом llegar a ser una bailarina украин, de la потом это compañía было de и ballets балет, rusos de и Diaghilev, y оперное Diaghilev era искусство. Мы помним homosexual. Федор Шаляпин, Seguramente que no ha Революционер, да, и так llegado далее, и a так далее. ocupar И так este далее. Потом это puesto как бы, да, больше por сконцентрировалось sus на favores мужских артистах в sexuales, Европе и в мире, особенно sino слава как раз por lo балетной que ella школе, había вообще conseguido con связано su с русскими trabajo y con su балетами, что talento. называется, кровно, потому что именно испанский король Альфонс XIII пригласил труппу Дягилева в 1915 году En выступать 1915, от имени la была Первая compañía мировая de война, Испания, Diaghilev как вы помните, fue была вне invitada Первой por мировой войны. Alfonso Дягилевская труппа V тогда была в Америке a заперта, España. и Альфонс XIII приглашает Дягилева и русские балеты с Y a гастрольными partir de шествиями. Дальше начинается esta долгая такая gira, любовная история que la compañía Дягилева с Ballets Испанией, Rusos где он estaba de gira en остался los на Estados 4 года, Unidos y aceptó la если invitación de переехать в Соrbонне. Alfonso Было V, несколько y a partir прекрасных de este momento empezó гастролей и un так далее. largo romance, Итак, un largo Ольга periodo de в amor 19 entre году Diaghilev уезжает y с España. труппой в Y Кардебалесе. Olga Не visita con специалист esta балетина, gira но, en послушайте, это все равно очень 1915, здорово, да? Она visita едет España, después по миру, она там participa en совершенно diferentes остается в труппе, giras. да, потому что, знаете, можно Ella era muy Кока-Колу joven cuando по-старому подошла participó и en la сказала, что primera вам только gira. Era расскажите. como una Она especie остается de в труппе periodo de балета до prueba момента que ella свадьбы с lo hizo Пикассо. muy То есть bien, se все, quedó en la все у нее compañía, очень хорошо trabajó con складывается. ballets rusos И de Diaghilev на y момент en el momento del encuentro con Pablo и на Picasso en момент встречи с 1917, ella tiene Пикассо в 26, él семнадцатом tiene году, ей 36, 26 лет, ella ему es una 36 лет, она bailarina de, балерина, пускай ah, знаменитого, но de compañía de балета ballet Diaghilev, que Diaghilev en este momento Дягилева. es una Он persona уже muy очень известный художник ah, и очень обеспеченный человек. conocida.
Y Picasso es un уже hombre que прошедший ya путь. había vivido, tiene 36 Уже años, había vivido переживший su periodo azul, период, periodo rosa, el розовый cubismo. период, Este ya es un кубизм, Picasso да, то есть это уже convertido en genio. Пикассо, который, ну, слушай, ну, это гений, да, Si это уже Picasso гений hubiese Пикассо, да, то есть если бы он остановился на этом, dejado это было бы, de в принципе, pintar, больше, en чем este достаточно momento для ya того, podría ser чтобы его назвали considerado величайшим ah, художником un gran pintor del 20-го, siglo XX. 21-го, я думаю, и Y последующих evidentemente Picasso no да. frenó su Вы знаете, он actividad, это мне su один раз arte, говорил, y durante muchos años невероятно. todavía regaló a Ам, la humanidad sus obras. En este Он momento Picasso no solamente es un не просто artista знаменитый художник по conocido, sino мотиву, también es un Don так Juan, скажем, todavía más conocido. Tiene ответственный fama de власть, потому conquistador de что mujeres слава Пикассо y как руководителя también женских se средств это conocen всем известно. Причем sus известно как очень relaciones, серьезные no отношения и уже solamente какие-то efímeras, sino relaciones глубокие serias que отношения habían потери marcado muy seriamente как, ah, например, да, su как vida. смерть Евы Гель, которую вы тоже прекрасно знаете, да, это очень трагическая история. Пикассо собирался жениться, кстати, между прочим, на Эве. Пикассо собирался Picasso жениться, но había из-за болезни, из-за ее смерти это tenido, не состоялось. Да, он estaba enfermo de переписал sífilis, en не este самая momento no era una неожиданная новость для мужчины в noticia жизни, потому что это была очень распространенная para болезнь, как и hombres многие другие de онкологические aquella заболевания. Проблема época. была не в самом Y заболевании, а lo в правилах más лечения сифилиса. importante, lo más Причем в terrible, случае это было no era лекарство, la да, enfermedad, эффекты sino los этого лечения métodos зачастую были страшнее, de, чем само am, заболевание. de Но, тем sanación, не de cura, менее, porque en и aquel momento Пикассо, и его, sífilis se curaba con и mercurio его y партнер, так las скажем, consecuencias de este успехов, да. tratamiento eran И bastante когда его nefastas. Y cuando приглашают Picasso fue оформить декорации, invitado оформить a trabajar en el костюмы diseño del для vestuario парада, который Дягилев de репетирует сегодня, funciones de да, ballets и rusos, estamos hablando первая de мировая la война там época как-то больше de la Primera Guerra продвинулся, но Mundial все равно y еще sí que какие-то era al отголоски final, pero где-то todavía трупа, а había трупа там, и там музыки problemas. никакой, поэтому Y репетиции Picasso происходят там, музыка с ah, России, acepta в esta Шанхай invitación Company, porque Италия, era поэтому una Пикассо, конечно, situación говорит о de este trabajo era como да, bastante más tranquila y почему же confortable. не, ¿Y por qué почему же tendría сказать нет? que haber dicho que no? И Y en м, Roma, además, cuando él в Риме, acepta la invitación, более Stravinsky того, когда он dice едет и соглашается, Стравинский que говорит que о том, todas las что bailarinas все de la compañía son, балерины, todas son которые были mujeres недостаточно женщины, fáciles это y слава, да, es como un которая estímulo доказывает. para И que Пикассо говорит, Picasso конечно, еду, да, aceptara однозначно. la Тем более, invitación. En да, este ему были momento él влюблены, no были дети и tiene так далее. В общем, у ninguna него pareja, нету ah, никакой o постоянной, ningún amor постоянной fijo, любви, a так pesar скажем, de да, su потому что люди fama говорили о Пикассо, de когда он любит, mujeriego. он любит, Picasso, да, то cuando есть он estaba может быть enamorado, верным и cuando tenía постоянным un amor, él в тот estaba момент, absorbido когда por este amor y весь дом durante un направлен на periodo de эту tiempo, женщину, да, mientras это duraba отражается в нем, este это отражается в enamoramiento, его este искусстве, и все amor, мы это видим. Итак, am, él у ah, меня se 63 entregaba a este тенденции, amor. ложусь спать поздно, я Y знаю всех женщин Рима, ну, это как бы aquí en тоже una de такая las cartas dice que la престиж тоже, и compañía фраза «я знаю tiene всех 60 женщин bailarinas y yo не conozco a очень todas de ellas y a todas las понятно, только mujeres de потому что Roma. там продолжаются гуляния Esto no активные и quiere так decir далее. Это не означает, что que se había просто acostado con обращает todas, внимание sino на всех solamente se красивых había женщин fijado и en ellas, самых красивых seguramente. девушек. Aquí a una fotografía Хохлова con Это Дягилев, es una Хохлова foto с muy, Дягилевым. Одна из muy редких rara. фотографий, кстати. На Хохлову он обращает Picasso se внимание fija очень en быстро. Хохлова bastante М, pronto. Она Ahora no его vamos a indagar, мы сейчас не будем no, пытаться
no llegaremos кажется, то, что было тогда. Влюбился он не сразу, но a huir de la cuestión судя по si él всему, se он enamora действительно влюбляется и enseguida влюбляется o очень быстро. tarda, pero esto no Она es tan не отличает только importante. ухаживание. Lo Ну, importante конечно, es для que взрослого Пикассо, Picasso который, muestra su interés я повторяюсь, он a очень известный человек, он любимен женщин, Picasso, он хороший актер. Хохлова Как бы мы ни no le относились к мужской corresponde. красоте, да, но тем не Y менее, во-первых, это hay que опять-таки decir que para относительно, Picasso во-вторых, no era вот если nada вы видите парад, да, habitual вот porque эскизы, es это un hombre вот они, картины, это muy декорации. Но тем не conocido, менее, конечно, это человек, guapo. обладающий Podemos фантастической tener внешностью. opiniones И sobre la belleza там masculina, pero уже Picasso era взгляды muy его глаз, о atractivo, чем говорят, con gran огромный свет, carisma. который пронзает насквозь, до, я думаю, вообще, в принципе, мы же уже давно все с вами знаем, Lo más говорили и так далее, что все importante en это esta энергия, да, и когда человек es обладает такой lo que мощнейшей atrae a las энергией, personas es такой la гениальной, energía. то, Y конечно, это cuando все este personaje aparece распространяется, con да, и да, una пределы energía tan всего, да, все, что potente попадает como la в energía que ауру tenía его, Picasso, да, они все оказываются todo сраженными el mundo, этой todas las personas que сногсшибательной, caen en su сногсшибательной силой. Это am, даже когда он этого не influencia хочет. de А su когда он этого хочет, energía, caen это a уже sus еще один pies. тоже очень интересный Esto es факт, inevitable на секундочку, por la ley к психоанализу, да, вот de эти atracción. фразы Пикассо по поводу того, что художник нельзя никогда в себе Todo esto оставить es muy эгоиста, убить interesante себе ребенка и так далее, и так y далее. Это все очень este momento интересно estaba и с estudiado разных desde точек diferentes зрения puntos de vista. рассматривалось. Но давайте не забудем еще один момент. Что Los такое, когда мы psicólogos a продолжаем menudo оставаться dicen детьми? del Да, вот niño interior. все про это говорят, ¿Y qué психологи про это representa говорят и так далее, и так далее. Что el такое niño ребенок? interior? Ребенок это El niño es una счастливое criatura создание, feliz которое que живет está в общем творенном viviendo мире, где он является Богом. en un Ну, ambiente по creado большому счету, por когда Dios. Y no мы estamos не говорим о hablando детях, de una нарушителях психической infancia судьбой или там infeliz, de периода los года, niños да, или там, maltratados не por знаю, sus которых бьют padres, родители, да, pero все это такой normalmente el прекрасный niño en una противоположный мир, которого familia Пикассо как-то mínimamente его feliz es un обожествляет, ser querido. единственный Y ребенок, да, Picasso мне кажется, creció что это мама и en un тещи, ambiente бабушка, плюс entre еще varias сестра, ну, mujeres, su madre, просто, да, и su у него очень abuela. печального am, опыта Дали, у которого умирает Siempre era детство, да, его el брат, centro который тоже del был стихотвором, и universo. тоже Дали. Дали водит за руку на могилу к брату, и на могиле написано «Сальвадор Дали». Мальчик смотрит на это и видит, Y что вот похоронен estamos он, ahora recordando, лежит, да, ah, ну, хотите, не хотите, por конечно, да, ejemplo, Salvador Dalí. Salvador Dalí, el не, nombre не Salvador le отразится. А у dieron Пикассо все después de прекрасно это que отразило. murió Поэтому su вот этот hermano, el hijo ребенок, mayor, que которого он tenía el nombre de культивирует и Salvador, которого он хранит, этот y ребенок, он este mismo растет. По nombre большому счету, он, dieron конечно, al остается segundo hijo. частью Y семьи. И тут мы Salvador вспомним Dalí сегодня тоже siempre всеми обмусоленную, le había да, эту afectado цитату, то, mucho что говорила este hecho, y Мария cuando veía la tumba Руифу, de если su ты hermano que ponía ты Salvador станешь Dalí, le священником, ты parecía que станешь es el папой, mismo que если está ты станешь enterrado en esta солдатом, ты tumba. станешь генералом. Pero Пикассо Picasso no говорил, tenía ningún да, trauma, ну вот и ni все, tenía потому ninguna что, в принципе, tragedia вот en я и мои su vida. обстоятельства. Y él А era все yo en mis остальные, circunstancias, либо y принимаете las мои otras обстоятельства, либо вы personas просто tendrían высмеяете que o своего пути, aceptarlo потому что вы o не нужны desaparecer мне, ни по de su большому camino, de счету su миру vista, вокруг меня, потому porque что я no все. tenían И importancia в этом para él. смысле Él все se либералы, consideraba да, все-таки Dios. он был ставленником Y Бог, да, по большому счету. Вот это по большому no счету то, что он был. vamos a И не будем сейчас hablar говорить, что он, ahora может быть, был не совсем прав с tampoco точки зрения живописи. su Конечно, прав, он и был этим, importancia является desde этим punto de vista господином, да, по artístico, изобразительном искусстве. То, что desde punto касается de личных vista отношений, вот de мы тоже с вами знаем, pintura, сейчас можно ni сказать, что tampoco его, по большому hablaremos счету, de уводя su назад, да, relación con las тоже personas que этим были estaban известны. То, что próximas a происходило с близкими él, людьми Пикассо, que también aquí это se тоже podría poner большой, un большой, большой interrogante черновик, muy grande простите, en да, можно negrita. относиться к этому как Ah, угодно, с точки зрения мистики, с Podemos точки зрения recordar каких-то su энергетических frase y su потоков,
un gran Можно buque. вспомнить его фразу, что Si я yo морской me корабль. hundo, Если я иду ко дну, atraigo то я все todo, увлекаю y me lo llevo conmigo al круги, fondo которые del mar. расходятся по воде Era вокруг un ego. меня. Э, En este Умирает momento эго, да, había muerto большая la эго любовь. mujer que Ольга la Хохлова, quería ну, во-первых, mucho. сама история расхода с того момента, как она Hablaremos перестает быть его музой, да, del конечно, это carácter особенности ее de характера, мы Olga сейчас об этом, безусловно, cuando se поговорим, но все deja равно de это idет ser абсолютное разрушение этой музы, да, en и su это та musa. знаменитая фраза Пикассо, что мне нужно женщину сжечь, Picasso да, decía потому que что мне él нужно tenía сжечь, que убить, да, quemar потому a что las когда это mujeres. имеется в виду, конечно, условно, понятно, Ah, но тем не менее эта условность, она тоже очень двойственная, потому что в y реальности, по большому счету, las кроме Бонапарта mujeres Жило, она не ah, просто выстрелила, alrededor еще de стала Picasso, a конницей, lo но mejor это la была достаточно única двухповоротная, mujer que se да, она смогла уйти от salvó Пикассо, она не de él сошла с ума, fue la Françoise она Gillot. написала великолепную книгу, если вы ее не прочитали, «Моя Ella жизнь». consiguió Фраза escaparse de великолепная, потому что Picasso, расход sobrevivir a Пикассо, Picasso просто y расход, hacer он algo con очень su позволил vida. это сделать. Y había vivido И hasta там вот, конечно, вы 102 просто, años. Había потому что если вы un прочитаете эту fantástico книгу, то libro, вам, Yo y mi конечно, vida, откроется этот que великий les recomiendo художник с mucho. такой Es una стороны, literatura что pura. ну, в общем, я не знаю, ты читал, Максим, ее? Ну, это просто нужно делать обязательно. COC, то, что называется. Y А las все demás остальные, да, умирает mujeres, Evo se Ольга muere умирает от de рака, ну, от tuberculosis o рака de легких, это уже cáncer. Dora попозже Maar, это было, но по большому счету тоже conocemos cómo умирает от termina рака. su vida. María Дора Maar, Luisa, мы знаем, как она que заканчивает. se suicida al Мария final. Луиза, Y которая Jacqueline, кончает собой, su segunda esposa, que и Жаклин, también которая se кончает собой, suicida unos вторая años жена después de su Иванины, да, muerte. которая кончает собой через El несколько лет после hijo, смерти que сын, también se suicida. который кончает собой. То есть это просто Y идет такая recordamos вот череда aquí смертей, да, эта фраза esta тоже, потому frase что я de как корабль, Picasso, когда que я yo иду soy по un дну, я gran увлекаю buque. все свои Si круги. me hundo, Вот вы относитесь к этому todo el как mundo se hunde отечественному a mi быту, да, alrededor. хотите верьте, хотите нет, но Podéis то, что interpretarlo como происходит с этими queráis, людьми, pero это aquí доказательство этой es мощнейшей indiscutible энергетики es que человека. este Поэтому, hombre tiene конечно, gran как бы energía. поначалу Y Ольга si al не principio Olga сопротивлялась, так скажем, да, более того, она ему говорила, вы меня компрометируете своим resiste sus поведением, конечно, она atenciones y le добилась этого консенсуса. Здесь reprocha тоже diciendo que me можно está вот немножко comprometiendo, pero finalmente больше cede. внимания обратить этому моменту Ella начала, tiene 26 потому что años, pronto cumplirá 27. близится к ¿Qué 27. Это representa este означает, para я, молодая el año женщина, говорю с вами о 1917? 17 году. En В esta принципе, época, una mujer женщины de выходили замуж 26, рано, 27 años, 26-27 ah, лет, una mujer если que были no estaba мамами, casada era una ну, сразу я solterona. просто не Las говорю, mujeres что a это los было среди 26, них более, 27 años ya да, Ольга tenían уже несколько лет не hijos, живет в más России, de ну, uno, несколько, это 2 года, по y большому счету. además Она девственница, что для era Пикассо, virgen. конечно, вот этого вот Y para изощренного Пикассо, Picasso на котором уже esto нет era настоящих печати, то, что un называется, aliciente, вот эта вот era muy русская atractivo. аристократка, Él la такая ve немножко muy холодная, немножко distinta. Era отстраненная, rusa, virgen, она вообще другая, aristocrática, muy собственно говоря, она distante. вообще другая. Y la ve Полностью. muy В atractiva Малаге porque él es de Málaga она y ella es de из lejana далекой Rusia. России, да, он из Él se había из папы с criado мамой, en воспитанный el там, где он patio de su casa воспитывался y из en las цветущих calles de su дворах, pueblo. да, с Y ella мальчишками es una и так chica далее. А de она, una familia noble говорящая que habla по-русски, francés, из que благородной vive семьи, en el ездившая за extranjero, границу
viste brusas ah, имеющие de гувернантку и так далее, telas finas это y просто, toda ella es muy это sofisticada реально два y совершенно muy разных мира. И, frágil. конечно, мир ее Y для en el любого contexto такого de la compañía de ballet изощренного, de Diaghilev, и плюс con это el еще в éxito de контексте los ballets советской труппы, в rusos контексте alrededor успеха русских балетов, y и вообще в этом окружении, плюс еще le фраза Дягилева dice cuando ve «женится», que потому что Picasso Дягилев очень быстро, конечно, le, видит, le ha куда hecho Пикассо ojo положил a глаз su на bailarina, él Ольгу, no для quiere, Дягилева Diaghilev его no quiere балерины, они все dramas равно как дети, да, он совсем не con хочет sus никаких драм, artistas y a никаких pesar паник, de не то, что amistad называется. con Поэтому, в общем, Picasso несмотря на всю y гениальность Пикассо и там su очень хорошие genialidad, отношения, он очень э, четко предупреждает его, что к чему. Diaghilev Да, и вы же прекрасно le знаете, advierte a Ольга Picasso, Дягилева le dice к para этому qué. моменту, Olga согласитесь, es de вообще las без, mujeres con quien se casa. ну, рето, как говорится в Испании, да, это Olga, что mientras означает. tanto, la edad que Итак, в tiene que принципе, pensar ей уже пора en el подписывать matrimonio. со всех точек Además, ella зрения. tiene Далее, у нее una производственная травма, как вы lesión сейчас сказали, да, то есть por она su не trabajo, совсем понятно, que как no от está этой травмы nada оправиться. claro cómo, В церкви, cómo va в a храме recuperarse Днепра, de Парижа, esta где lesión. происходит венчание, она с тростью, и она такая Ella, en неказная, el да, momento она de cuando se обеспечивает себе casan, сама, что Olga тоже y очень важно Picasso, вообще с того момента, en когда la они начали catedral быть de близки, да, наши герои, Alexander это Невский, тоже дорого ella для молодой utiliza женщины того времени un и bastón очень porque хорошо estaba говорит coja. в ее пользу Ольге. Но Ah, тем не менее, да, когда ella, entonces женщина volvamos моложе становится, a esta когда lesión. произошла травма, она артистка все равно Ah, корсета, да, ella no а sabe тут, cómo se va a в recuperar общем, такой de esta lesión обязательной y жизни. también ella baila Это en el совершенно car de четко, ballet. я точно Quiere decir помню que no себя, es если вы una потом prima почитаете, bailarina, что sino происходило потом, baila конечно, ни к чему en это segundo по plano расчету entre ни в коем entre случае не хотите otras сказать. Но то, bailarinas. что безусловно ¿Y qué рациональное, futuro la espera? Y esta рассудительное Ольги racional не может práctica не Olga no puede no придавать tener en значение cuenta этим estas обстоятельствам. circunstancias Это y опять же evidentemente совсем esta неплохо про нее говорит. habla a su favor. Да, плюс, No es una безусловно, она mujer de, влюбляется в Пикассо. em, Конечно, это так. de pensamientos y de Это comportamiento ее ligera. вот этот облик такой немножко Y отстраненный, entonces улыбка тоже vemos чуть-чуть, aquí да, su retrato. La есть vemos есть un poco вообще, есть distante, вообще como очень la такое, vemos como знаете, si fuera a немножечко través de un стекло, cristal, согласитесь, да. Понятное un, дело, что это un фотография, vidrio. понятное дело, что она Evidentemente es балерина, bailarina, она артистка, это es важно, una но artista, все-таки действительно она pero ella немножко siempre все-таки está como algo фотографией. И то, что distante, como потом actuando, Пикассо рисует, вот siempre эти вот está бесконечные cuando зарисовки работающих Picasso la петербургских pinta en numerosas фабрик Парижа, ocasiones, se ve где, como un собственно говоря, и poco происходит премьера actuando. парада, просто Aquí удивительно, vemos las да, cafeterías de París. в 18-19 Esta, годов прекрасный, веселый, красивый и беззаботный парад. Кстати, вы знаете наверняка, да, что его, в общем, публика вначале была в диком негодовании, потому este что París de los я уже años 20. проглядывала декорации, костюмы, да, и вы, наверное, видели Hay que decir все que эти la соответствующие. función de los ballets Вот rusos, это так al сильно principio no захватило tiene публика театра muy Шартрежа, buenas точно была не críticas готова porque абсолютно, la да, pública и потом чем francesa дальше, тем no больше está preparada парад a este concreto, el parad, вошел в историю, да, как такой абсолютно no инновационный entró en la искусство, lista которого de он и был las свидетелем. Пикассо funciones сошли, históricas, вообще они míticas. превзошли себя абсолютно, и все
era muy на innovador, собственно говоря, со demasiado всех сторон это было, innovador, конечно, y a абсолютно pesar de абсолютное que дно París era una ciudad для, muy каких бы bohemia, pero богемных una не был Париж. cosa Одно es ser дело bohemio, богема и Монмартр, а другое pintor дело bohemio en Montmartre, y otra элегантные cosa es костюмы esta Пикассо, música красная tan музыка. rara, Танцы con тоже, как вы motivos понимаете, как все africanos, одевают этот con костюм, как estos, ты можешь танцевать. Здесь con никто este не говорил мне, vestuario también жар como птица, да, étnico Дягилева, que determinaba los как movimientos. французские Todo esto era движения, да, и como так далее, и muy, так далее, и так далее. muy nuevo para Picasso. И вот эти Y вот aquí рисунки, vemos зарисовки, esbozos, конечно, очень в этом esbozos que чувствуется hacía вот это, Picasso. когда Se оно nota que ведь Olga Ольге está como un poco, немножко не que no здесь, está да, aquí, немножко она está с другой галактики, como потому venida как de она otro mundo. Россия для него другая галактика, но при этом Y совершенно no не hay хочется que olvidar не забудем, que estamos hablando de 17 год России. 1917, В России пройдет que ровно pasa en все. Происходит Rusia в начале en февраля, este революция, momento. царь отрекается от Hay президента, временное правительство, disturbios, el потом zar Октябрьская революция, когда просто рушится мир. abdica, Тот мир, который después se для forma Ольги в un 16 году был gobierno да и больше temporal, никогда не вернется. después И transitorio, сразу же después я хочу tiene lugar la Revolución Rusa эм, de octubre. на секундочку только вот. А можно нам к клятве вернуться, потому что это обязательно нужно показать. Eh, Это тоже Me уникальная gustaría абсолютно вещь. У меня enseñarles женятся, unas это не просто, это imágenes три брака. Это de, гражданский tenemos que брак, volver atrás. брак церковный в православном Estamos сословии, на hablando секундочку, de Пикассо. su Пикассо, matrimonio. Es да, un он matrimonio como en tres патрий partes. в Primero hay el православном registro соборе civil, Александра Невского. Подождите después на секундочку. ellos se casan Это все нормально. por la iglesia en la Самую Catedral секундочку. de Alejandro Nevsky, San Petersburgo, Что en делает любовь? То, rito что называется ortodoxo. любовь, творит Imaginad чудеса. al Picasso católico de Как я Málaga понимаю. Это не casándose то, это мы en прошемся по una этому. Вы можете catedral показать ortodoxa en San где? Petersburgo. A ver, aquí Всё так. tenemos un documento único. Вот. Это Nosotros, совершенно abajo уникальная вещь. firmantes Olga Khakhlova Э, y Pablo Picasso, Ниже подписавшиеся Ольга Хохлова и Пабло juramos Пикассо, vivir hasta que la muerte Михаил nos separe Невский, en amor y жить armonía. до Aquel quien смерти в любви и no гармонии. cumple este Тот, кто contrato será нарушит condenado a этот muerte. контракт, будет приговорен к смерти. Esto firman dos personas Потому что если adultas подписывают de взрослые люди, мы época все-таки говорим с bastante вами не moderna. о No средних estamos hablando веках, eh, да, когда, там, я не знаю, de, царевна Гадючкина, а мы говорим с вами о 20 веке, de о siglos в общем, pasados, людях. И ладно, может быть, Ольга. Ольга de родилась la в época России, Ольга medieval. воспитанная Estamos в hablando de Штатах, principios del безусловно, siglo хорошая XX. девочка из хорошей благородной семьи, о любви до гроба и так далее. Но Пикассо Y aquí все-таки vemos un contrato понял, matrimonial что firmado por un кто нарушит этот hombre de контракт, 37 приговорен к años, смерти. Это подписал ah, человек, которому muy en 37 лет, serio. на Firma este полном contrato серьезе. si él Более того, говорит, no что он cumple подписывает con для las него obligaciones de брачный querer контракт. То есть он a su действительно esposa верит hasta la в то, muerte, что это любовь до am, гроба. estará condenado a Потому что muerte. Y Пикассо también человек не щедрый, él давайте firma называть un вещи своими contrato именами, чтобы не сказать ничего. matrimonial donde Да? То есть todos los bienes de la по pareja, контракту 50 на 50, en caso de да, то есть divorcio, tienen que половина ее, а dividirse уйдет сейчас в этот момент, по-моему, 50-50. уже очень богатый человек, а Olga отсюда, en este собственно momento no говоря, этот tiene злосчастный prácticamente контракт и nada, pero становится потом Picasso причиной es того, un что после hombre Ольги conocido третья y покровительница, когда tiene Мария Тереза dinero. Y появляется в justamente Дон este Кихоте contrato знаменитой фразой
este Пикассо contrato этого уже Ольга jugará un не papel может importante вынести. Жена porque истории. Picasso y Olga Он Khokhlova уже no se догадывается, что divorcian будет cuando любовницей en sus создателя, vidas, да, и en la vida само de Olga появление Khokhlova, молодой aparece una женщины, joven даже amante ребенка в de учебе, то, что называется, Picasso con черта крайне una criatura en негативная brazos. находит, Ella cuando подает se на развод, entera de уходит от esta этого человека. infidelidad, de esta Он не дает horrible себе отчет, traición, почему. Потому ella что сама мысль о quiere том, el что divorcio, можно отдать pero el одну divorcio половину там имущества fue ребенку, denegado por имущество там далеко Picasso, было, и замок уже был в porque других según el материальных contrato ценностях. Но prematrimonial, картины todo для него, его lo que картины, tienen los esposos его tiene que dividirse иконы en dos часть его. mitades. Да, поэтому он не Y соглашается Picasso, на y это, no что solamente картины se trata de посмертно dinero, летят se в trata Пикассо, она también de остается его cuadros. официальной женой. Y И может быть, я para могу сейчас él осмелиться сделать это separarse предположение, de может быть, sus если бы cuadros es como он дал separarse себе de на sus развод, hijos. может Y быть, por эта eso находка была Picasso бы se другой. niega, no le da el Здесь divorcio. еще Y мы durante должны, muchísimo наверное, tiempo упомянуть siguen об estando casados истории y семьи, ну Olga вот о тех sigue интимных siendo su письмах, которые esposa были legal. найдены, которые Y me стали atrevo a основой для decir, выставки, si потому что en переписки, caso собственно de, говоря, откуда вот это si, вот si бесконечная Picasso Ольга читающая, hubiese Ольга недалеко, firmado, Ольга задумчивая, это меланхоличность, hubiese вот это вот accedido a отстраненность, вот este это, как будто divorcio, приписывают la vida то de ли Olga sería muy скромности, distinta. то ли там не чего только не пишут, да, Аполлинер, который, как он писал, высока, стройна, шажок мелкий, будто зебра. Но Аполлинер, при всем моем бесконечном уважении к нему, он не знал, что девушек в благородных семьях в России, во всяком случае, были определенные Apollinaire, un требования, именно historiador, требования, la связанные describe a с тем, чтобы Olga они ходили ah, мелким шажком. que Девушка не могла ходить es широко, alta, точно esbelta так же, как y девушка не могла camina спускаться по con лестнице pasos вниз по pequeñitos, слону. parece una То cebra. есть был как Y вот a знаете, pesar de respetar веером mucho тяжелые были a ритуалы, да, Apollinaire каждый como взмах entendido en положенный la шаг, поворот, historia, это был pero целый мир, это был discrepo con язык-знак. él porque él Точно no так же это был sabe и que Фетов las и так далее, да, chicas, поэтому она las ходила так, потому jóvenes что так de надо было ходить. familias Да, nobles демонстрируя estaban статус своего educadas de una положения. manera determinada y tenían Но que семья, caminar de una когда forma достаточно в determinada. 15 году, Les о которой мы juntaban las делали rodillas, фильм las ligaban las rodillas «Гражданская para война, que se революция». Это снималось acostumbrasen a несколько лет caminar con вообще pasos никаких muy диалогов. Это pequeños. происходило, вы Y знаете, tienen que bajar бесконечно. las escaleras de Потом una forma начинается, determinada, вот первые sin письма, которые bajar la чудовищные, mirada. потому что Y todo Ольга su всего достаточно comportamiento осталось y todas sus ничего, просто maneras не de будет из moverse одного места в eran другое, innatas, eran потому adquiridas что, durante su ah, educación aristocrática. Ella caminaba tal como le habían enseñado. Además, ella era bailarina. Las отец, который cartas, пропадает en las без cartas вести, se его, ve конечно, ah, убивает, но la мать, почему relación я хочу тоже произвести эту ah, параллель, мать Olga Ольги Хохловой, Khokhlova она до con конца sus своей жизни, у нее нет familiares, никакого con su подтверждения того, madre что en муж умер, particular. поэтому это тоже Durante la создает вот Primera этот Guerra вот, Mundial да, такой desaparece el сюрреалистический padre de Olga фон, да, с одной Khokhlova стороны, y su как madre бы no есть tiene надежда, которой evidencias, no вроде tiene бы. constancia de su muerte. Ну, Y представляете, toda la такой vida сверхсбросом. ella Родина оказывается в vive Сербии в конечном esperando итоге, да, que aparezca кто-то su заболевает, marido. кто-то умирает, También у ha них нет perdido relación известий. con Потом su они начинают hija. Olga находить эти письма, no, но Ольга же тоже Olga очень desaparece durante осторожно пишет. Мы mucho не видим tiempo. ее писем. У нас нет ни одного письма. У нас есть только ответная No, переписка. no Только по saben этим письмам qué había мамы, pasado. сестры и брата мы должны Nosotros no догадываться, tenemos, no да, se то ha есть мы conservado знаем, что она ninguna, замужем, они знают, ninguna кто такой ее carta муж. de Пикассо в России respuesta знают, потому что Пикассо как de Olga. революционер всех Solamente смыслов, его podemos революция поначалу была imaginar очень даже интересно
qué había pasado con la familia, представьте себе, да, революция basándose en las в буквальном respuestas смысле слова. de su Род, hermana y de который su madre. круто, Y да? cuando Olga Ребят, это очень tiene круто, una да, когда у tragedia нее personal, вот такая личная трагедия esto на era этом terrible фоне. para ella И y Пикассо при этом no страдает tenía другим, он помогает деньгами. consuelo de su Он madre y su присылает hermano им no там несколько cerca. рисунков брата Ольги, También hay que находящийся в decir Сербии, надеющийся, что его que зачинщик él действует no había совсем abandonado не a su деньги. Он им mujer y посылает su hijo, пару ah, рисунков, которые les тот дарит ayudaba тогда ему económicamente. послу и полковнику с надеждой, что, да, то есть и все благодарят, но мать Лидию Хохлову Пикассо не привозит. Ладно, как бы сестру, сестра замужем, там дети и так далее, но мать все ее Todas письма, las это, cartas que опять-таки, такой, по podemos большому счету, это предосудительно, да, я leer вот буду сейчас de это la madre зачитывать. de Olga, de Lidia Во-первых, это Хохлова, женщина, todas которая sus оказывает первую cartas помощь son como зависимым un людям, grito да, это которая desesperado. остается Ella está considerada viuda, каким-то sin таким изгоем, dinero. средств к Viven существованию, en un в каком-то piso квартире друг donde на друге ocupan живут, то dos там, то сям, habitaciones, en un piso то compartido. наперекосяк. Estas cartas И вот su эти вот querida письма от Olga Лидии, от y Олечки, от любимой Оли, да, мысль о том, что у нее все хорошо, но, конечно, sabiendo que ella está живет в bien, роскоши, они le переехали на da Аркадии, mucho они consuelo. Olga en в este светской momento жизни, vive en вполне condiciones ah, живет, как, muy, естественно, она уходит muy учиться, buenas, да, viven en el и она extranjero, погружается viven в en светскую París. жизнь, и опять же говоря о том, что Su это она, Пикассо, madre sabe из-за que нее había он sacrificado оставил muchas кубизм, cosas он пришел к ah, неоклассицизму. gracias a Ребята, Olga. давайте Él будем había на dejado самом cubismo истинном y Пикассо, что он empezó a захотел. pintar cuadros en estilo Конечно, neoclásico. конечно, она его Y ничего не para él, заставляет сделать, просто для него chicos, это vamos a тоже ser это новый этап жизни, и sinceros, он ¿quién podría погружается в эту жизнь, в жизнь obligar именно в эту a благополучную жизнь, в Picasso эту прекрасную квартиру, pintar de una в forma o чудесный de Париж, otra? в интереснейшее общение и так далее, и так далее. И Hay que великолепно decir que пишет, пишет Picasso с para él Эпленером, también с es кем они algo только нету, да, eh, их несколько. diferente, interesante. Он Él está влюблен enamorado. Son ricos y вот, famosos, participan они богаты, activamente они en la участвуют vida во всех social, светских en diferentes eventos мероприятиях. importantes de época. Вот он здесь написан. Tiene una Тоже на esposa костюмированном joven y guapa, балу. es Молодая, rusa. красивая No жена, hay que русская, olvidarlo опять же, que да, не забывать, что это все Rusia равно в sigue моде, estando muy потому что все de равно все это moda. происходит красиво, A конфетно, nadie le interesan понятно, los это detalles. интересно, да, никто там никого не Esta aureola предостерегает, mística y но misteriosa все равно здорово, que envuelve все равно Rusia здорово. sigue И вот эта funcionando. Y бесконечная aquí Ольга, Ольга vemos читающая, Ольга esbozos de пишущая, Olga, Ольга Olga отвечающая, escribiendo, отсюда эта Olga меланхолия, отсюда эта грусть, откуда leyendo. взяться радости, когда Aquí она Olga читает está то, что seguramente пишется escribiendo красиво, una carta de то, что respuesta a su происходит с ее familia, семьей. И porque плюс, todo lo que конечно, pasa осознание con su того, familia en что Rusia le interesa. потому что Y все todos эти los intentos de la выходки Лидии madre Хохловой, матери de Ольги, que о, Olga приезжай, regrese Олечка, a да, даже Moscú, que la русские visite, боже, no воспитанные, говорящие tendrán родной мамой, чего, как вы éxito. знаете, роскошные выставки Пикассо знают, что он безумно известен, они идут в музей изобразительных искусств Cuando на Olga y выставку Picasso вместе с Пикассо, да, кстати говоря, того, кто visita Ольга, a она la Пикассо exposición de сегодня Picasso en el устраивает Museo виртуальные ruso, посещения выставки и так далее. Они благодарят за todo то, что у них está деньги. bien, Но все это, конечно, pero прекрасно, la но madre quiere ver a su хочется hija, увидеть дочь, да, хочется обнять porque свою дочь, nace потом Paul, рождается su ребенок, nieto, рождается Паул, y la да, madre и siempre эти pregunta трогательные сцены, ah, Олюшка, как он, можешь si ли ты кормить его грудью, ella не puede знаю, darle el или там, кто pecho, это вообще, они si даже не todo знают, está девочка или bien. мальчик, да, в тот момент, потому что Los письма envíos теряются, посылки, postales которые она se посылает, pierden. если там деньги или что-то,
не доходит Es до una época одного, да, muy там есть какие-то convulsa. контакты напрямую или Es muy контакты на difícil почве de того, что comunicarse, большинство de enviar растворяется в диалоге, то, что называется, вот в этом algunos вот envíos, живом algunos мире, да, и presentes. в этой галактике, Es которая muy расстилается difícil de между comunicarse Парижем entre и la costa Лазурь-берегом, azul, где donde живет vive Ольга Olga Пикассо, и y той su Россией, am, прекрасной Россией, marido созданной для Fabricio, Ольги. y Видишь, как вот esta умирает Сахарова, destruida свою дочь, да, ей Rusia. пишет, и ее Y сестра hasta умоляет el fin de приехать и sus так далее. Ольга días, не приезжает. Это большой am, знак вопроса. Olga no Тоже podrá говорю тоже к volver тому, a что ver a Пикассо su не очень madre. это одобрял. Нет, Y yo согласись, она бы pienso хотела приехать. que Конечно, она могла бы. Я не думаю, что, учитывая то, как Пикассо был влюблен в yo Ольгу, creo что он бы que ей Picasso запретил no le пойти hubiese повидаться с матерью. У меня impedido сильные очень сомнения на ver этот счет. a Да, но su опять же, familia, pero por algún дела давно motivo минувших дней, предания no, старины глубокой. Итак, ella Ольга, no Ольга, volverá a ver бесконечная Ольга, да, то есть a я su сказала madre. об этом в начале Y лекции, aquí volvemos a каждая ver женщина, retratos de несмотря на то, Olga. что он их любил, Y este periodo беспрепятственно neoclásico es занималась el Ольгой. periodo de Ольга. И этот Olga. период No hay ninguna неоклассицизма, mujer конечно, que это tuviese период Ольги. tantos И он по retratos. праву должен так называться, период Ольги, потому что это целиком и полностью ее период. Ну, это просто, это какие, это Todos расхожее son все obras произведение. maestras. Я не знаю. A mí se me corta la respiración cada vez Сам que veo собой, uno de estos скажу вам retratos. по-честному, глядя на каждое из Aquí этих произведений. ah, Paul, Паула, рождение ребенка, nacimiento это de su упоение hijo, его Picanto, отцовством, de ее Picasso материнством. está Дальше это бесконечная absolutamente любовь к embriagado por Ольгам, el papel de marido y да, de тоже как padre. она, Aquí la этот pinta como una неоклассицизм, да, Madonna это robusta, Мадонна fuerte. абсолютная, но Esta es какая-то maternidad en мощная toda su Мадонна, да, это expresión, материнство en во todo всем su своем esplendor. изобилии, Es во всем una своем mujer, es плодородии, una как Demetra, Деметра, es como мать-земля madre по-настоящему, tierra. да, это женщина, Y которая вот то, что Picasso es como он как eh, Зевс всемогущий, Dios, она Zeus. богиня. Это ah, период, когда, Olga конечно, para было él его es абсолютное понятно на пьедестале. también una diosa. Это как бы все Pero смешивалось вместе. como todo en este Но mundo, muchas мы veces se продолжим. acaba. А, Y se acabó la vida feliz y el gran да. amor de Pablo Picasso. Пришел конец счастливой жизни и большой любви. Existen diferentes opiniones sobre este Есть tema. тоже разные A lo мнения на mejor этот es счет. porque Может быть, даже потому, что такая la личность, как explicación Пикассо, не más в lógica состоянии es que была, и мне кажется, это un самое hombre, логичное una объяснение, persona всю жизнь como любить бедную Picasso женщину, хотя бы no потому, podía что querer a каждая una mujer новая женщина toda su была для vida, него новым porque cada mujer para этапом él в era творчестве. И это именно так. Если вы una nueva охотник, вы etapa изучаете творчество en Пикассо, я думаю, su что вы со мной arte. согласитесь. Это Cada давало nuevo ему amor мощнейший le daba un импульс impulso для muy созидания, да, а при impresionante его para невероятном pintar. творческом Y para потенциале, Picasso понятное дело, что остановиться no era в периоде posible любви только к этой detenerse женщине, это en было un невозможно. Да? periodo Ну, для этого Пикассо просто artístico кончил o ser hombre de гораздо una раньше, sola а не mujer. в свои почтенные годы. Olga Плюс muere del рак, от которого умирает cáncer Ольга del с útero. родням от рака матки. В Parece que los принципе, años похоже, что 30, finales de los años 20, 30-е годы, в principios de конце los 20-х, 30, начале 30-х у нее уже начинало худеть в ella спине, потому что empieza кости a tener бабушка, я докопалась в институте, говорит, что sangrados институт Марии Кюри– это радиология. Да, там y entre sus papeles se encuentran ну, un recibo непонятно del что, Instituto María это Curie. фактура, Y это María счет Curie, из esto института. quiere decir Да, radiología, то есть y это radiología es algo просто serio. я туда не No пойду, se это trata жилищное solamente de una visita просто гинекологическое ginecológica. обследование, да, это не про это. И это повлияло очень Esta сильно на их enfermедad интимные había отношения. influido Пикассо, en естественно, без психиатрии su vida не мог вести sexual, себя que para абсолютно, как он ведет Picasso себя с también Давинчи, era да, его фраза «я весь inadmisible. старею».
porque Мгм. él Тоже не no забудем, потому что он Бог, quería Бог envejecer. имеет Él dijo: свои "Yo цели. no Они envejezco". могут No hay que вечно olvidar que él трудиться, se да, и consideraba гореть, они не могут и Dios. умирать они не Y могут. entonces, Поэтому, конечно, дальше cualquier тоже абсолютно всем нам el ясна и sexo понятна es история sinónimo de анализа и по vida. нашему с вами опыту и наших друзей. Y Человеку él после определенного возраста нужна necesitaba новая энергия. Откуда она una берется? nueva Мы inyección de прекрасно nueva встречаем energía. сегодняшнюю Марию Y Терезу, Picasso которая encuentra a заявила фразу, María дальше тоже Teresa, обслюнявленная фраза: «Я Пикассо, мы с вами вместе сделаем великие a дела». la edad de Она 16 понятия не имеет, años. кто такой Ella no Пикассо. tiene Она ni немка, она idea quién спортсменка, она es вот с Picasso. шариком, Ella es alemana, es atleta. Aquí роликом, la vemos спортом и con так una далее. Да? pelota. Какой Пикассо, Ah, какой y кубизм, quién es Picasso неоклассицизм, no голубой lo розовый sabe ni le период, да, но importa. дело вообще не в ¿Qué es el этом. periodo Он azul, el направляет periodo на это rosa? свою энергию, и все. И Мария Тереза, конечно, Pero entre действительно ellos полностью растворяется в Пикассо, surge un роман amor продолжает жить в Соне. Этот y роман он скрывает él на протяжении многих лет. continúa vivir Хотя con Ольга догадывается, Olga. устраивает Olga lo слежки, но intuye, тем не менее он le продолжает жить. discute До con él, le hace 2010 escándalos года, когда Мария Тереза появляется y на пороге дома с ребенком на руках, когда Ольга уезжает. Да? Этот ¿por qué había confluido todas прям estas dos убедил этой historias? истории, потому что я думаю, что вы невооруженным глазом Porque увидите yo creo колоссальную que разницу aquí между está этими clarísimo двумя видениями одной и el той же diferente женщины. punto de vista. Пикассо, Aquí vemos dos рисовая retratos de la misma жизнь, mujer, a la derecha cuando сжигает, estaba enamorado убивает, y a la уничтожает izquierda предметы cuando ya el своей amor se había жизни. apagado. Потому что так гораздо легче. Есть такая фраза, Y простите, vemos я не помню, кто же это сказал: «Нет человека, нет проблем». Picasso empieza a Вот если бы это eliminarla, приблизительно было eliminarla prácticamente точно так y же. Нет tiene que ser, женщины, нет, hay когда una все frase умирает, это cuando легче. dice muerto el Да, поэтому perro, либо она muerta la должна быть rabia. плохой, либо она должна Y быть, entonces кроме mucho того, она más должна быть fácil ужасной, es да, то есть она eliminar a la должна persona. делиться Y всеми самыми плохими él качествами, она должна все умереть, transmite да, esta уничтожить. И negación, это все вымещается в este работах. Вот odio это отрицание, это en злоба, sus это cuadros. ненависть, Aquí по большому vemos счету, любовь-ненависть, да, un здесь мы с вами видим toro, этот aquí vemos конфликт, Picasso, конечно, corrida, Пикассо, tauromaquia. коррида, Él тауромания, это все identifica a sí убийство, его mismo con олицетворение, la imagen de un себя toreador. образом Тореадора, да, мы видели его сейчас фотографию на балу в образе Y Тореадора, да, в Olga детстве, эти aquí es корриды, una страсти и так yegua далее, и так далее. blanca, Коррида тоже, конечно же, destrozada. растерзанная, Y aquí белая лошадь, да, vemos que ему él это intenta идет вот это вот matarla en sus убиение, cuadros, que para ella ya está растерзание muerta. личности женщины, которая для него уже умерла, которой уже нет. Да, вот эта вот прекрасная вагина, вот эта зубастая Aquí vemos пухлая, да, anteriormente вот una вагина imagen de una женщина vagina смерти, destrozada. да, что Aquí это мы вообще не понимаем. ah, Каждый раз después como una хочется cara сказать, con nariz какой puntiaguda. вот этот Y aquí поцелуй vemos este знаменитый, да, famoso посмотрите, какой beso. это поцелуй, да, это Aquí это seguramente такой hay unos поцелуй, motivos который есть, sexuales, pero конечно, esto ya es, сексуальность, безусловно, parece да, но más здесь, que es como un beso de vampiro. Se están знаете, devorando как поцелуй uno вампира, a да, otro. то, что называется, это из серии уже Дракула, это уже Брэм Стокер, это туда. Y este es Э, la relación de Picasso Вот con это Olga. отношение En Пикассо esta к Ольге, época, él которую он для intenta себя eliminarla, забирает, а у Ольги pero la отношение совсем relación другое. Ольга del пытается, sentimiento de Olga es эм, muy distinto. пытается Ella эм, intenta atrapar estas ухватить эти relaciones que desvanecen. отношения исчезают абсолютно на глазах, они просто Picasso исчезли. Он no не la оставляет ее abandona en la ни без calle, денег, ни на no la улице, как deja sin обаятельная dinero, женщина и так далее, но pero тем не менее ella ей нужен он, а necesita он a él. не будет с ней
y él no quiere estar con Olga. Марией Луизой, потом есть Дора Y Maar, aparecen otras mujeres, потом aparece hermosa Françoise выдуманная Gelot, прекрасная Франсуа Жело. y Olga Всех их, ah, всех их persigue a estas mujeres, a преследует algunas les Ольга, всем кому-то она amenaza, угрожает, a она veces Пикассо aborda на a улице Picasso por la подходит, calle. Ольга очень Picasso боится no quiere скандалов, esto. не хочет, она все Y время, ahora no voy a я не, leerles я не буду сейчас вам fragmentos этого зачитывать, потому porque что tenemos у нас poco с вами очень мало времени. tiempo, pero les voy Пожалуй, a, приведу я a цитату из письма 25 марта decirles 1918 года за несколько месяцев до como свадьбы. dice Ольга пишет Olga Пикассо: «Ты никогда не сможешь любить меня так, как люблю antes de тебя я, su потому что любовь boda. случается Dice, раз tú в nunca жизни. Ты podrás уже любил quererme como yo раньше, te quiero a и ti. это Desde mi приносит punto de vista, удовольствие. un Ты не auténtico amor представляешь, как мне тяжело, solamente как es я cuando amas мучаюсь. por Не primera vez могу y tú ya успокоиться и habías перестать querido. плакать. Esto me hace Люблю тебя, mucho и я daño. No совершенно puedo несчастна. За parar de несколько llorar. месяцев до свадьбы с Soy таким muy infeliz. влюбленным Пикассо, готовым ради нее Qué на все raro абсолютно. un Да, такое presentimiento. странное предвидение. Es muy То, конечно, в premonitorio. определенной степени, естественно, она никоим образом не могла предвидеть свою судьбу, да, но вот это вот предчувствие, вот это вот седьмой, восьмой, Y девятый esta es una пошел в жизнь premonición этой de la женщины, mujer que которая se convirtió en была diosa богиней durante на un periodo de протяжении tiempo, какого-то времени, да, se осталась quedó по большому en счету в истории las obras этих de бессмертных совершенно произведений Picasso, искусства, но pero была fue полностью destruida, absolutamente уничтожена, rota, сломлена, medio полубезумная. Это loca. сын Este es su Поля, тот hijo, самый Поль, Paul, которого так нежно рисовал и обожал Пикассо, который работал при нем шофером, которому Пикассо за y столом при людях, не когда он уже взрослый дядя, когда он был еще este молодым hijo человеком, при собравшихся que гостях, говорил: посмотрите на Picasso это tenía tanta ничтожество, вы не можете ternura cuando поверить, что у nació y cuando такого era un niño. отца, как я, может быть Este Paul такой que сын. trabajaba de chofer Представьте себе, con el да, как бы Picasso y вообще в Picasso принципе. decía en Вот мы público, здесь видим mirad a este, Пикассо, no es сына, don nadie, собственно ¿cómo puede говоря, tener да, una Ольга и persona como yo, cómo puede tener un hijo Пикассо, tan insignificante como él? которая Anteriormente hemos жизнь, visto который создал la Пикассо, вот foto очень del nieto que красивая. había encontrado el И вот эта cofre картина с этими часами, почему я назвала con ее las cartas y este es una reproducción del эту cuadro лекцию Ольга Хохлова Mujer con reloj. «Женщина с часами», когда Y a pesar хотя, de que este хотя cuadro картина es un написана, retrato de нарисована María Мария Teresa, Тереса Вольтера, esta а не joven amante Ольга alemana, y Хохлова. no Но Olga Khachlova. а, Por cierto, эта картина, кстати, была este посмотрена cuadro fue однажды vendido en на subasta por плебисцитарном 139 y pico millones de самых дорогих dólares. Es женщин. el segundo cuadro más caro vendido de Picasso. Этот Y роман en происходит параллельно este еще cuadro с fue замужеством escrito, Ольгой, fue и вот этим pintado en la разлюблением época Ольги. de, Несколько ученых la высказали época de предположение, desamor что хотя и con, нарисована здесь ah, Мария Тереса, con Olga Khachlova. которой уже в Y aquí юности los принадлежало сердце estudiosos Пикассо, но эти часы на его indican руке que a pesar указывают на de то, que что este ничто cuadro está в мире dedicado, не может быть está pintada постоянным, María Teresa, даже pero любовь. ella lleva en su brazo, en su И muñeca, очень un строгая reloj клятва que верности simboliza подписанная. На этом que мы закончим, хотя el говорить можно tiempo devora al бесконечно amor. на эту тему. Спасибо вам большое Y и les до deseo новых встреч. muy С buenas праздничными fiestas. праздниками прекрасными. Hasta la Всего próxima. доброго.